Чайка, швейная машина Подольского механического завода. Почему стучит и пропускает на зигзаге? Я сегодня покажу это на 142 модели, но это не принципиально. Это может быть Чайка 2, 3, 116, 132, 120, а особенно 143, 134. Вот там вот этот дефект, про который я сегодня расскажу, он проявляется наиболее ярко. Так, но у меня есть 142, поэтому показываю на ней. Итак, шумно работает, стучит и пропускает на зигзаге. Причина этого является выработка в головке шатуна. Я вам сейчас покажу вот эту деталь. Вот такая вот деталь. Вот такая вот деталь. Сейчас я на машине покажу, где она и что с ней не то. Так, смотрите. Случай достаточно интересный. И, в принципе, вот эту работу, если выполнить на машине, особенно поезженной, очень эффектно. То есть эффект получается достаточно такой, ощущается зрительно очень хорошо. Ой, даже 132 обманула я вас. Но не принципиально важно. Итак, смотрите, вот швейная машина, вот где находится шатун. Я уберем колодку. Вот это вот верхняя головка шатуна. Стуки. От чего он стучит? Показываю. Вот смотрите, сейчас я буду пытаться его вверх-вниз двигать. Так, давайте я сделаю к свету, чтобы было видно вам. Вот, наверное, видите, вверх-вниз, вверх-вниз. То есть вал на месте стоит, а головочка шатуна гуляет. А вот если я попытаюсь ее переместить сюда, вправо-влево, то есть от себя и на себя, вот этого практически нет. А вот вверх-вниз присутствует. О чем это говорит? О том, что в верхней головке шатуна присутствует выработка. Теперь на словах это все объяснить сложно. Чтобы это было вам доходчиво и понятно, я вот этот шатун, о котором мы речь вели, я тут немножко проявил художество. Я думаю, вы поймете. Вот так вот это. То есть вот это вот у нас есть шейка вала, а вот это сам шатун. То есть вот когда я двигал его вверх-вниз, вот эта вот выработка, вы должны были видеть, выбиралась. А вот в бок практически не было. Потому что обычно нагрузки основные у шатуна, у верхней головки, внизу и в верхней части. То есть поэтому и вырабатывается особенно сильно здесь и вот здесь. От чего это происходит? Происходит часто от того, что вот здесь на заводе бывает не ставит фитиль. А бывает, даже если стоит, бывает его забывают смазать. И все время машина работает в сухую. А здесь этот узел в этом плане достаточно требователен. И наличие смазки критично к тому, чтобы этот узел работал длительное время в том режиме, в каком есть. Так, вот мы сейчас с вами рассмотрели вариант, когда вот такой вот износ происходит в процессе эксплуатации, выработки в режиме масляного голодания. Но вот подобная ситуация бывает особенно на 134, 143, то есть эти вот перестроечные времена чайки, которые выпускались, качество, в том числе и шейки вала, и шатуна, было далеко не идеальным, и зачастую отверстие в головке шатуна было больше, чем диаметр шейки вала. И была значительно, там несколько десяток бывало. То есть машина совсем не ходила, а головка шатуна уже на шейке болтается. Автомобилисты с таким знакомы. То есть на коленвалах, на коренных и на шатунных шейках там обычно ставят вкладыши.
Здесь вкладыши не предусмотрены, но теоретически, то есть там, где исходно с браком и выработка не такая, а равномерный. Вот эта вот пустота вот у нас равномерная. То есть там можно латунную, а можно даже еще лучше бронзовую портяночку поставить вместо вкладыша. То есть вариант будет вообще шикарный. Но швейная машинка, достойна ли она бронзы? Я думаю, нет. Латуни вполне хватит. Вот. Теперь, это что касается новой с брачком. Там, где выработка, что можно сделать? Сложного ничего нет. Но хочу сразу предупредить, то есть вот эта работа, то есть тот, кто попытается это сделать, и кто выявит такой дефект, наличие его, то есть достаточно надо подходить аккуратно. Вот, то, что я сейчас покажу. Итак, снимается шатун, разъединяются половинки. И вот эти вот части сопряжения просто выбираются. Выбрать можно напильником личным, аккуратненько здесь. И также здесь. Выбирать лучше с двух сторон. То есть и крышку, и основание. Шлифовать можно на абразиве. То есть абразив наждачку или круг ложите и вот таким вот образом ее выбираете. Много не берите сразу же. То есть чуть-чуть сняли, попробовали. Чуть-чуть сняли, попробовали. То есть доводите до такого состояния, чтобы люфт был незначительный, минимальный, но чтобы не подклинивало. Теперь еще один момент по этой головке шатуна, очень важный. То есть вот головка шатуна и крышечка. То есть очень важно при сборке, вот обратите внимание, вот здесь вот есть с одной стороны ключик, а вот здесь его нет. То есть крышку ставить на головку шатуна надо именно так, как было. Вот такая вот манипуляция чревата тем, что будет подклинивать. То есть обязательно вот они должны быть там, где были исходно. То есть эта деталь обрабатывается вместе, а потом разрезается, поэтому отверстия вот здесь не соосны получаются. Обязательно надо это соблюдать. То есть крышка должна быть именно в том положении, в каком была. Так, вроде бы понятно, ничего сложного, но есть нюансы. То есть вот если вы, вот здесь вот на картинке я покажу, путем снятия вот здесь вот с поверхности, с крышки немножко и с основания снимите, сколько там, допустим, 2-3 десятки, и добьетесь прилегания поверхности рабочей с шейкой вала с минимальным зазором, надо еще посмотреть еще один момент. Сейчас я вам покажу. То есть вот в основном-то стук идет от того, что когда вращается вал, вот этот вот вал, шейка вала, шатун постоянно колотит. Вот отсюда идет стук. Теперь я заикнулся про пропуски на зигзаге. Чтобы было понятно, сейчас я попытаюсь вам объяснить, показать, как это между собой связано. Для этого мы заглянем с вами под низ машин. Так, давайте-ка я сейчас поддон вообще уберу деревянный, чтобы было видно вам. Иначе, может, даже вы не поймете, мне это все понятно видно. Так. Вот я к чему веду. То есть, вот смотрите, вал я сейчас держу, вал не движется, а вот головка шатуна, так, наверное, даже вот здесь, вот так вот я разверну, чуть-чуть бочком, вы увидите. Видите, ходит. Ну, где-то 0,5 миллиметра она ходит. То есть, получается, что вал имеет свободу. Вот эту вот. Далее, через сектор, вот это вот свободное, малоконтролируемое поведение шатуна передается на малую шестерню. И это приводит к тому,
Сейчас вы увидите, к чему это приводит. Вот смотрите. Вот так вот мы сделаем. Видите, вал стоит на месте, а челночок у нас с вами ходит. И вот такие проявления особенно проявляются на зигзаге. То есть одна часть зигзага есть, а другой нет. Когда люфт становится очень большим, это уже начинает проявляться и на прямой строчке, но в первую очередь проявляется на зигзаге. То есть челнок подходит к игле то раньше, то позже, вот таким вот образом. Это как связаны пропуски на зигзаге с шумом. То есть устраняете шумы в головке шатуна, то есть минимализируете тот люфт. Соответственно, челнок будет более точно, его положение относительно иглы более точно соответствует тому положению, которое должно быть. Так, насчет шатуна, это еще не все. Сейчас я вам еще покажу один момент, который надо учитывать. Сейчас я откручу. Еще один бывает косячок серьезный. Вообще Подольский механический завод умудрялся в любом узле, в любой детали. То есть трудно придумать здесь какую-то деталь, которая не имела бы каких-то недостатков. Вот смотрите. Вот. Сейчас покажу. Попытаюсь показать. Вот эта вот плоскость шатуна и вот эта плоскость, они вот сопрягаются. И вот, обратите внимание, вот этот рычажок может быть на этом валу закреплен здесь, может здесь, может здесь. И, соответственно, шатун будет работать не всегда посередине. Желательно, очень важно, вот положение вот этого рычага поставить в то положение, когда рычаг вот отклонен вот вправо максимально и влево. То есть вот середина где-то здесь. То есть желательно вот этот рычаг переместить чуть-чуть вправо. То есть чтобы головка верхняя на шейке вала работала оптимально. На этой машине я уже вскрывал, смотрел. Там на шейке вала есть косячок, связанный с тем, что шатун работал не строго перпендикулярно валу, а был чуть-чуть наискосок. Я сейчас вскрою и покажу вам, к чему это привело. Видно это наглядно, очень хорошо. И я поэтому решил сделать ролик. Не всегда это бывает так четко и явно выражено. А в этом экземпляре все хорошо и наглядно прослеживается. А вот теперь смотрите. Сейчас я ее протру. Вот смотрите, вот вся шейка. А вот смотрите, где она работала. И теперь смотрите, как она работала неравномерно. Вот эта вот блестящая полоска показывает то, как она работала. То есть смещается здесь вправо. Да, вправо, вам слева выработка. Далее. Здесь она работала только по этой части, по правой. Я думаю, вы увидели. То есть вот наглядно видно, здесь сильно справа потертость, а здесь вот она пошла влево. Вот такие вот бывают моменты. В принципе, сложного в этом ничего нет. Все достаточно, мне кажется, я вам объяснил доступно и понятно. Так, еще что. Сразу же скажу. То есть мы с вами пришли к выводу, что вот такой вот износ может явиться следствием того, что
верхняя часть головки шатуна имела проблему с маслом. Режим масляного голодания, по всей вероятности, был. То есть важно все-таки иметь здесь в верхней части шатуна фитилек, кусочек фетра, войлока, постоянно его смазывать. Ну и со смазкой. Сегодня много очень хороших смазочных материалов. Вот. Не обязательно использовать это пресловутое И-20А разработки 70-летней давности. То есть при желании, если к этому подойти творчески, правильно, то есть найти можно смазочный материал современный, более достойный, более качественный. Причем это не будет намного дороже. Там надо-то на всю машинку смазать. Буквально 20 грамм хватит, то на несколько заходов. Как-то так. Собственно говоря, наверное, все на этом. Вот по этой машинке и по этому дефекту наверняка у кого-то возникнут вопросы. В комментах я обязательно отвечу. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. До будущих встреч.